Зараз я поміняв шкорпець, поміняв туфлі свої, але е, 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 в цьому одягу і по будівництвом, і дерев'я, і наради. Тобто за день так багато речей е, не встигаєш придягатися. Але певно, що цей одяг не для судівництва, але тим не менше. Аккуратно робити – це нормально. Тобто треба спортивно його робити? Спортивно? Ні. Спортивно його спорт. робити – це А для такої праці? Ну, може бути трошки інший, але це мені не заважає. Їздити в цьому одягу, і на велосипеді, і саджати дерев'я також. І зустрічати зрівнювачів. Чому ви чому приїхали питати, депутати він так сидіти трапив? А ми показуємо приклад. Знаєте що? Люди також садять дерев'я, але преса не приходить, преса приходить, коли чиновники, депутати, посли садять дерев'я. Ми показуємо приклад, це дуже непоганий приклад. Але якщо б ми не прийшли, ми б також. Про це ніхто не знав. Але тут дуже добре, закликаємо всіх. Зараз Київ повинен залишатися же зеленим місцем і жодне дерево не повинно зводити в рублевому. Тому. Садим дерева, пробуем и зеленый, и фокусный. Могу себе Потом уже да. в текущем порядке. Да, да, Нафиг уже, да, график это своеобразный бюджет,

Интересованы в том, чтобы у нас еще не получилось, чтобы напряженная обстановка, чтобы испортить отношения Украины с нашими соседями, чтобы налить огонь, то есть налить бензин в огонь в, э, в межнациональной розни и так далее. Есть, к большому сожалению, много таких людей. Наша ключевая задача, несмотря на это, делать все для того, чтобы у них ничего не получилось. Но я первый раз, я думаю, что если провести какое-то серьезное расследование для того, чтобы привлечь к суду тех, кто это делает... У нас нет. с видеонаблюдением полностью да, зафиксировано. Из глав не дал еще информации. Пока нет. Потому что, понимаете, это, например, в Израиле это освещалось в прессе. Я нет? бы лично с удовольствием провел бы воспитательную работу с теми людьми, которые занимаются вандализмом в городе Киеве. Лично объяснил бы им, что не стоит разрушать наш город, что не стоит заниматься вандализмом. С огромным удовольствием провел бы воспитательную работу. Поверьте мне, я сделаю акцент, сделал акцент и полиции, которая должна установить... Тех людей. Вы себе представить не можете. Мы ставим фонари освещение и разбивают. Хочется полусферы. Хочется поймать за ухо и надрать задницу. Но, все правильно, но фонари освещение это очень существенно. Я ни в коем случае это не кам... хочу преуменьшать. Не, не, я не преуменьшаю. Я просто говорю, что с точки зрения мировой общественности, то, что происходит в заповеднике Бабы Бояра, принимает другие. Это, это, и формы. Это, да, другие формы это как бы освещается гораздо. Я шире. взял на себя обязательства Спасибо. по возведению мемориала памяти, и я буду тем мэром, который за 75 лет, лет сможет реализовать мемориал погибшим по миру это Я в это это ключевое задание, несмотря на кому-то это нравится, кому-то не нравится, мы сможем это сделать и э, привести в порядок нашу общую задачу так что я всегда к вашим услугам мы оперативно реагируем на дай бог чтобы у нас не было плохих новостей чтобы у нас все было хороший спасибо Со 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 скаутами. мы не успеваем я поставил задачу не интересует. Две недели осталось, должны все, все стоять. Все стоять и покрашивать. Если покрашивать. Я кризис, сказал, ходят, я догаму ему. Он говорит, ну, значит, так и будет. Я говорю, ну, если так, давайте я сразу снимаю. Мне нужно, чтобы через две недели полностью Бульвар Шевченко сдал. Мы об этом каждые две недели Слушай, имейте одна Сегодня вечером. Проверить. Сейчас не сгорят пусть он где-то что, что сделано Он говорит, что он назначили сегодня у Зенни за, за 5 секунд он был назначен еще раз. Он был Это Горяга рассказывает, Хорошо, я понял. Хорошо. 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 По освещению ты прошел света. Да? Снимают люди, много людей. Так а да. вы молчите? А тут уже ничего не слышно. <свят> Они закупили материал посадочный. Вот да. Сейчас мы зайдем на закупиться, но будет видно просто что-то Мы там а, запланировали то, что в Крыму это вот растет, вот такие кустарники мотивы, можжевельники. Да, вот. это мы будем пересаживать. Сейчас будут полностью можжевельный склон. Полностью, конечно, конечно. Ну как оставим часы, часы. Слава Украина! Просто процедура, тендеры, закупка растений. И, И возле каплычки вечно зеленые Боже, надо. я думаю, Господи, спасибо. А ну, возле мешают, узнаем, что возле каплычки? Там мы знаем уже. Женщину А что, возле каплычки уже? Вечно зеленые надо. Там уже все сделали. Они, ну а сделали, не но не те посадили. Вот там были? Я ж там не, я там не была. Там уже такой сквер сделали, я не знаю, там да? некуда <съем> садить. А <съем> какой? Расскажите. А? Расскажите. А, вот марк... Посажено 45 елей. Посажено э 500 э кустарников. Да, вот да, э этот вот да, как да, он э за за рон. Ну, он попадает дает. А зачем? Для там памяти.